Будемо грати на місці лівого півзахисника? піза. Ну, хоча там 10, вистачає людей. Ну і зараз uh, Воробєв входить у штрафний 10, майданчик. 10, удар. І 7. на місці голкіпер Дикань. Ну, так вже зрозуміло, що твій футболіст закритий, а потім цей удар, ну, якось дивно. О, почав начал Двоїх обіграв. І? І Андрій Воробєв. П'ятий гол за Дніпро. Не фіксується. І ми. И мы видим, и мы видим, что во офсайде то он был, Дмитрий Алёпу. Ну что ж, это знаменные факты. Ты видишь, я сюда 2 к 0. Ну, подивимося, что это прилесе фар Днепру, а Алсидес Пенальти. Или симуляция. Штрафный. Штрафный. Штрафный признач. Мы видим, что... Осмар Феррера вместе с Сергеем Назаренко. Смотрим. Штанга! Давайте посмотрим повтор. Вот удар Сергея Назаренко. Штанга лучший друг вратаря. Многие спорят, говорят, что такого термина штанга нет. Нужно говорить только стойка ворот и так далее. Но мы позволяем себе... И в Литве, и в России. Не у высшей не в премьер-лизе. Удар! Вот это гол! Вот это гол! с вами увидели. Сумасшедший мяч. Претендент, наверное, на звание красивейшего в этом туре. Хотя и ошибка вратаря очевидна. Ну, все-таки далося в знаке что свой первый матч у премьер Лизи проводит. Вроде ось... метров 40 точно говорим. И за уши вратарю. Извините, извините, это вина вратаря. Как бы ни был, как бы ни был точен этот удар. Ну, смотрим. Центральная линия это 55 метров до ворот. Стандарт, то есть метров 45 Я бы подождем удара. Каланыченко удар вытягивает, вытягивает голкипер, вытягивает дикань мяч из.